Какого цвета детство? В мире взрослых все унылое и черно-белое. Работа, забота, суета, современная жизнь, полная проблем. Все куда-то торопятся, спешат и не замечают самого главного, самого радостного, самого цветного. Того, что в стране детства царит многоцветие красок. Так какого цвета детство? Как утро, вы, наверное, ясное и красное, потому что еще только разгорается в вас огонь жизни. И нет счастливее и ярче этого утреннего цвета. Подобное солнцу, вы оранжево-желтое, потому что полны энергии, сил и витаминов. И нет энергичнее и полезнее этого солнечного цвета. Голубые мечты и синяя птица раскрашивают вас в цвета неба, счастья и вечности. И нет чище и нежнее этого вечного цвета. Сиреневым цветом светится в мире детского и родительского единства любовь. И нет волшебнее этого семейного цвета. Есть еще один цвет, который дает дорогу молодым и открывает возможности путешествия между мирами. Даешь зеленый свет детству, ведь нет надежнее и перспективнее этого открывающего все дороги цвета. Улыбки детей вернули в мир взрослых все цвета радуги. Мир всегда принадлежал детям и цветам. Он всегда был, есть и будет ярок. Вернитесь в этот настоящий мир. Будьте как дети. Просто любите, и мир станет ярче, как в детстве, среди любви и цветов.